связано частично это еще и с тем, что множество аварий ДТП произошло. Об этом как раз таки поподробнее. На перекрестке Пиздец. אני בא. סגור אותו, חזק, עד הסוף, סגור. Ебанул-то тот. Ёбаный в рот.
北七哦，一个。Lai gan jāplaiž tie garām, jo savādāk nevarēs nekādi. Nu jā, nu ko tad viņam Nu, izdara? bet ko tad viņam var redzēt? Viņam pīpina, Nu, viņš jā, neko jā. nedara, nu. Viņam pat gandrīz uz kājas brauc. Gudrais soms, Viņš viņš neko nedara. parunās ausī. Вот ты что делают, а? Вот дебил, вот дебил. Вот не справился с управлением. Вау! Еще один. На. Ты снял их? Да.没有，可是刚才我是。Седан, по всей видимости, не рассчитал свой тормозной путь и врезался в впереди идущее авто, которое по инерции столкнулось со следующим автомобилем. Похожая ситуация произошла на перекрестке Кубана-Набережной Советской. Водитель серебристого седана, видимо, решил пойти на обгон, но не заметил припаркованный на обочине авто. В итоге ремонт предстоит сразу 4 машинам.
Трамваю тоже чистить дорогу. Гордятся своим гимном, говорят, у нас самый крутой гимн. У нас самый крутой гимн, понятно? У нас настолько крутой гимн, что мы даже второй куплет не знаем. Понятно? Мы на первом, вы, кстати, уже впадаем, и нам второй... Вот именно, ты сам говоришь, что пел дохуя, зачем я тебе там? О боже мой, кошмар такой. Ну ты ж хоть чуть-чуть, ты иди, твою мать же, смотри, что ж ты делаешь-то, а? Грызуны мигрируют из дикой природы в человеческое жилье, там они находят пропитание и спасаются от воды. Экономика Египта страдает от резкого сокращения потока туристов.
Да, ты тоже. Да. Ты что, мать, творишь? Я развернул. Ёб, во дебил. Боже, вот это я придурок. Запарковал пиздец, сама ночь. Бля.
好。Блять, ну я стоял. Чё ты? Ты чё? Ёбнешься, блядь. Количество клиник, предлагающих услуги пластической хирургии, ну просто колоссальное, ну огромное количество. Это выбрать совершенно верно, довериться. Слышь! Заведение запечатлело. Вот. И как он выходит там? Крупником возьми. Максимум. Злосчастный перед. Позвонив по телефону 8 800 200 ровно 50 12. 8 800 200 ровно 50 12. Это водохранилище Воронежское. Это утонула машина. Каким образом, мы не знаем. 按了没有？按了。我靠，这屌摩托车，一直拍着，一直拍着，别挂啊！哦，这哥们儿屌逼啊！好厉害，好厉害，好厉害！都快点。
跟不上啊！我靠，这跑的挺快呀，这哥！哇塞！我靠，没门发的，没门了！我靠，他看来他。红灯这样停下来，我拍一下了，我顶死！我靠！你可以拿摄像机拍啊，傻子！我靠，手机拍了就可以拿摄像机拍了。我，对，别关，拍。多красиво！держи, заяц! Вверх! Саша! Халам! Чего я ничего не вижу, дальше летит еще. Ужас! Господи, спаси и сохрани. Фу, блядь. Сзади хоть ничего нету на нас? Не знаю. Остановись! Куда, ёб твою мать? Ёб твою...
Заебись. Заебись. чергової частини ДАІ міста Дніпродзержинська, метеополіс 3, 73. Шановні учасники дорожнього руху, закликаємо вас бути обережними.